Испания – это суверенное государство на юго-западе Европы и частично в Африке. Занимает 80% Пиренейского полуострова, а также Канарские и Балеарские острова. В 1986 году Испания вступила в Евросоюз. Омывается она Атлантическим океаном на севере и западе, Средиземным морем на юге и востоке. Испания – один из крупнейших центров международного туризма. Приветствую вас, уважаемые путешественники, с вами Надежда Бердова. И сегодня мы отправляемся в восхитительную Испанию. Хоть раз стоит побывать на родине отважных Торреро и страстных Кармен, замереть от восторга возле собора Святого Семейства, фантастического творения Гауди, побывать в музее Прадо и в доме Эль Греко, увидеть зажигательные танцы фламенко, услышать испанскую гитару. Есть много причин, чтобы поехать в Испанию. Это жаркое солнце и ласковое море, живописное сочетание ярко-голубого неба и золотых пляжей. Это головокружительные аттракционы в Порт-Авентура и возбуждающая коррида, невероятно вкусная паэлья и знаменитое красное вино. В Испании нет некрасивых городов и плохих курортов. Если хотите просто поваляться на пляже, то к вашим услугам Коста-Браво, Коста-Бланка, Коста-Дорадо в Каталонии, более дорогая Коста-дель-Соль в Андалусии, шикарная Марбелья с элитными отелями и частными виллами, принадлежащими мировым знаменитостям и членам королевских семей. На острове Майорка расположились самые большие аквапарки – Марина-Ленд, живописные пляжи Средиземноморья. Канарские острова – это тоже Испания, а на острове Тенерифе можно купаться круглый год. Испания – страна разнообразная и многогранная. Даже официально она разделена на автономные регионы. Каталония, которая уже много лет не теряет надежды отделиться от страны, знаменита своей столицей Барселоной, с ее городскими пляжами и архитектурой Гауди. Южный регион Андалусия считается самой испанской Испанией. Здесь можно увидеть запрещенную в Каталонии корриду, фламенко и древние самобытные испанские города с историей – Севилью, Гранаду и родину Антонио Бандераса – Малагу. Валенсия знаменита своими самыми широкими в стране песчаными пляжами. Ну а в стране басков непременно стоит посетить Бильбао с его музеями и ресторанами, пляжно-серферский Сан-Себастьян и маленькие портовые городки на побережье, куда редко добираются туристы. Где бы ни оказался путешественник на своем пути по дорогам Испании, повсюду его ждет встреча с загадочным прошлым, внушительными памятниками и монументами, молчаливыми свидетелями славы и могущества империй разных эпох. Но даже осмотрев все и везде, вы никогда не сможете сказать, что знаете Испанию. Эта страна непостижима. По городам и курортам мы поедем в следующих видео, а сейчас я покажу вам Молочную реку. Да, молочные реки существуют. И самое интересное, что такая река находится в Испании. Реку, аналогов которой нет в мире, открыли в 2002 году два баскских спелеолога. Подземная молочная река протяженностью около 300 метров протекает на глубине 22 метра в заброшенных шахтах Алзола на севере Испании. Лунное молоко было известно в течение многих столетий. Эта беловатая паста содержала кальцит и предписывалась для лечения кожи. Лунное молоко встречается в виде налетов, пленок или потеков на стенах и полу многих пещер по всему миру. Но только в Испании течет полноценной подземной рекой. Информации об этой уникальной реке в интернете очень мало, а место входа в шахту все еще держится в секрете среди ученых и местных жителей. Увидеть эту реку могут только специалисты или спелеологи с профессиональным снаряжением. В следующих видео мы будем знакомиться с городами, курортами, кухней, обычаями этой удивительной страны. Жду ваших комментариев, а тех, кто был в Испании, прошу поделиться своими впечатлениями. Я думаю, что они у вас есть. И подписывайтесь на канал, чтобы не опоздать в следующее путешествие.
А спланировать самостоятельное путешествие в Испанию очень легко. Самые дешевые билеты вы всегда можете купить по ссылке под видео. На этом все. До следующего путешествия.